Лошадка, везучая хворост увоз. Отец, слышь, рубит, а я-то вожу. Это нам на костер. Красота. Такое шикарное место мы себе здесь нашли. Привлекли хворост увоз. Дров здесь по берегу, дабы вода осень ушла. Много. Вот здесь будем жечь костер на берегу. Котелок у нас с собой взят. Термос. В термосе закончится чай. Скипятим котелок. Взяли пельмешков. Сейчас немножко поборем, попробуем половить. Как там клев, что будет, не будет. Не будет клева, значит. Варим пельмени. Сделаем костерчик. Кочедык под котелок. Заварим пельмешки. Как я вам рассказывал, что тут такая резина от сидений автомобильных помогает хорошо разжечь костер в любую погоду. Дождь, снег. Ну, сейчас достаточно будет отломить этот маленький кусочек. И мы зажгем костер. Ай-яй. Большая не нужна, маленькая. Достаточно. Так, поджигаем резиночку. Так. Сгорелся, не достал. Ну вот. Сгорелась наша резинка. Все сгодится, все сгорит. Как вещь старая. Так подбрасывай. Очистится берег наш. Коптим, закончится. Горятся дрова. Так, ну ладно. Так большой зажгем, включим камеру. Вот наши пельмешки. Без спешки. Пока водичка не кипит. Вам сколько штучек? Того. А это пельмешки. Вот пельмень. Это когда шторм занесет куда-нибудь в море, в океан, будешь грызть. А вот тун взять. Все равно придется брать. Ну доставай. Я достану. Тут много машин стоял. Они рано вешают.
когда? Вот тут? Вот вчера. Вчера он пешком был Да мы с ним вместе были с ментом. на солнце. Все, ты рассказал. Куда? А? Куда? Куда хочешь? Давай туда. Хотел сказать, на асфальт. Пожалуйста. Вот такой пельменька. Да как Коль буду водичку хлебать. Крапивы нет, жалко. Крапивы. Все, крапива. Коль, вот что надо есть. Не крапиву. С лебедой. Всем приятного аппетита. Вот где хоккей гонять. Да. Вороне где-то Бог послал кусочек сыру. Моель ворона сгромоздясь. Похавать было, что собралась. Да призадумалась. А сыр во рту держала. На ту беду рыжая бежала. Клюв, малаша, будешь пряником? Не надо. Я говорю, пряники, наверное, блин, 2006 года. Говорят, мягкий. Сырная колбаса, как всегда. Пряники. На малаш на Ой, задымился весь я. Пропах. Ой, глаза все съела. Так, продолжай пить чаи. Рыбник льет. Первый лед, первый чай. 10-я рюмка. А вот вообще не видно. Дай чашечку, пожалуйста. Грязный. Человек не постирал. Ну, что это такое? Как стюин. Как даже обидно, да? Почему как? Даже обидно, да? Ё, да, пошел. Все. Видите, не будет. Не рисовать. Запой точно. Запой точно будет. Это отвечаю. Запой. Ай! Не знаю заварки, не знаю кора дерева. Глаза мало порезать. Мяу. Поедет. Ничего? Такой рыбалка точно в дому есть. Зато сколько воздуха, а? Хапнули, да. Аж задохнулись. Я говорю, рыбе. А, рыбе. Не то переварить, не только уходить. Хороший выход на берег. Много сушняка. Сейчас соберу. Организуем костерок, заодно очищу берег. Если прибавится вода, будет цепляться весь этот мусор. Вперед!
Сегодня у нас будет костерок. Чего? Сегодня будет костерок. Я вам сделал подарок. Что фонарик? Снять. Фонариком разжигать. Снять. Мне что ли? Не муша. Голова от него не болит? Я уж привык. Рыбак. С печки брят. Овсянка, что? А если вот это? А это попробуйте. Это когда он, это, вы туда пошли, это у него двор был, вон, что-то тащит, что-то рыбка будет. Значит, ага. Ну, а там ершей, заебись, смотря. У него нет. Шкарин. А? Шкарин. Он на удочку тут ловит. Где? Вон поймал на удочку тут. Пацан, что ли? Да. Жертв ставит. Нет, он удочку ловит. Будем разжигать проверенным способом. Березовую король. Ты что, хочешь это все это поджечь сразу? Или еще забрать. Ну вот берет тут загорел, смотри. Так, ты не стоит. Бог его. Смотри, на сеть. Вот так. Что? Гвоздями. Положи, сейчас она сгорит. На гвоздями вниз. А что он такой тяжелый? А может дубовый. Да нет, это... Ну не похож на берег. Это с моста, наверное, от пилюли. Ё-моё. Погнал. Это с моста спал. А это сплавал. Вот так. Красота. Ой. Красота. Костер зажгут. Эх, дым сколько. Ты замаскировался, не видать. Это ты меня видишь? Это значит, туда зайди за костер, тебя не видно будет. Не-а. Все, отлично, не видать. Вот так. Есть первая. Нет. Ева. Ел, здрасте. Плоту горел. Общение. В прошлом году по 8 вот такие щучки ловились. А зимой люди нормально ловили. А в этом году по 8, по 2 килограмма ловились, а сейчас 3 кило. Я говорю, щука. Я не щука, а щука пришел. А что, ну, Посмотрел ее на костер. я взял резинку, Максим решил разжечь с помощью березовой коры, бересты.
коптил от него. Мощные. Хорошо. Как это, деготь. А он и есть дёготь. Ну не поможешь ему. Она резинка такая же коптилка. Ну это, А! Запахло зимним костерком. ну, это природная И коптилка. и мазутой. Вот брови красить чем. Вот, закоптила. Надо откладывать, сейчас сгорит все. А что стоит? А мы идем. Традиция. Без костра не моги. А вот эти два пенька еще положить к ним рядом вот эти. Я видел. Правильно. У меня пепел. О. Не провоняешь костром, значит на рыбалке не был. Камера шмякнулась об лед. И не включается могила. Сейчас литровочку кофейку забацаем. И будет Вася не гореть. Мама не горит. Костер есть, кочедык готов. Погнали. Не легкий, не мягкий. Кочедыкчик. Видишь, палки стоит. А ты одну поставил, что ли? А вот вторая. Это ему, да? А можно под это сунуть. Да. Стульчик, Максим, возьми мой стульчик. Все провиснет. До самого низа. Рогаточку вперед поставить, если. Вот рогатку. Не надо. На грани фантазии. Да костер подвинут, да и все. Палку-то убрать. В флаконном пакете. Это кофе, что ли? Это чай, а в флаконном пакете. В этом месте тоже, смотри. Или где конфет, я не знаю. А, кофе. Закипел. Сейчас выкипит половину. Ну и что?
ног не бузырь там. Можно еще заварить. Не, хватит. Не гуди. Чтобы сердцу дать толчок, нужно выпить коньячок. Чтобы сердце дать толчок, надо скушать Кочедык. сморчок. Два бревнышка и панечка. Сушить хочешь? Для того, чтобы поджарить на костре что-то, и не одно единое, срезается вот такая куриная лапа с тремя, а не с одним кончиком, чтобы насадить сюда колбаску, сальца, хлебушка или котлетку. Вот тогда будет правильно. Вот так. Вы не хотите кушать? Зергот. Вот так делаю. Это делается вот следующим образом. Туда сальца. Продолжаем сальца. Ну, вряд ли я 3 съем. Внутри, ну, а я что? Третий лишний. Третий лишний. И какой у тебя третий лишний? Так. Ну, что там резинку тянешь? Колбаски насади. Котлеточку. Вторая. Малосольного огурчика еще насадить. Вот это да. Это не... Это настоящий шампур рыбацкий. Это по одной палочке. Это такой сумачек. Это что, масолик? Это. Да, понятно. Как оно? Это тавой. Без ха-ха. Ни хрена себе. Пахнет. Изумительно. Ничем не пахнет. Пахнет. Вот и ветер от тебя. Отбивная. Румянится. Шкварчит сало. Что-то кушать захотелось. Да ты больше стоит. А мы сейчас будем есть. Это хлеб, А ты себе на стол положишь. Я ложить ничего не буду. А я слямзы. Я и сырой съем. Да нет. Холодный будешь есть. Глянь. Это ж красота. Да, Или бегущий. не сомневаюсь. Чтобы на котлет не упала. С моей шампурки. Это чудо. Догадь. Наглец. Я. Ну, и я много разогревать не буду. Ням-ням-ням. Рубинштейн. Всем приятного аппетита. Сжигаем костер. На мышку ничего не ловится. Пока ни одной потычки не видел. Костер — великая вещь. Это, наверное, вяз, наверное, да? Вяз, наверное. Не знаю, что. Клен. Такие пейзаж при спущенном водоеме. Весь камыш на берегу. Зато дров море.
Так, ждем костер. На вот. Зато костра птица. Пар идет. Сгорает быстро они будут. Дрова эти. Нет, там кусты-то не дают. Потянул. По усалам чуть не попал. О, и когда сейчас тут занесем, и все. Дольше будет гореть. А то сейчас она сгорает, и все. Там корни не дадут. Вот за большую надо брать, а сломается. А вот эта длинная, которая. Где же рыба-то в натуре? Я помню, Коль где-то там он ловил, вдоль того берега. Где? Там где-то. А он полный был? А? Полный был? Да. Когда вот камыша можно было ловить. Ну, камыши все тю-тю. Давай этот большой сейчас занесем на костер. Сейчас у меня было оставить. Это вот быстро погорает. Вот хотел еще больше будет. Вот чукни его об этом большой день. Пусть нет. Он заждется. Не хочет. Эй, ухнем. Сама пойдет. Назад надо тащить. Подожди. На рогах, понятно, горит не стрелять. Горит. Нет, там горит, там в лесу висит. Не хуже. Смотри, как у тебя не задел. Могила. О. Работа магазин. Царь трапезничать желает. Делай полусату. Скорее, нахуй.
Ну, ближе, сись. Я вот тебе поставил специально. Промеж это, чтобы он тебя не катил. Промеж деревьев. Поехали. Ой. Вот, видишь, как в угол идет. О, Господи. Нудность, блядь. Раньше антидок клюет. Тут могила. Ой, их маневры. Ну, прикормить здесь сесть. Да. Надо прикормить. С утра было прикормить надо. Не знаю, где прикормить. Вы прямо здесь, где рюкзаки. Там глубоко так, да? Ну да, маловато. Почти. Вот это можно руками. А? Нет, все лучше. Руками отклоняешь. Не надо. Даже, блядь, а сколько не съедок не хует. Ножом еще ломать, блядь. Одни пить, блядь.